Всем доброе утро. Мы сидим на вокзале. Вот-вот начнется наш трип. Меня покажи. Начнется наш трип в Туапсе. Что ты хочешь сказать? Просто ждем. Или тоже ничего умного? Ничего умного, пока только ждем. 32. Да. Итак, обзор. Это типа фирменный вагон, да? Subway, все дела. Золотая колбаса. Друзья, посмотрите, у нас комфорт плюс. Видите? Давай, ну-ка попытаемся сделать. Это вот у нас фирменный вагончик. Там у нас тинейджеры отдыхают. Давайте посмотрим, работает ли у нас. У нас работает. Еще можно прибавить. Нет, травы тут еще было. Ой. Да, мам, травы нам понадобятся в этом вагоне. Вот тут видите кнопочка плюс и минус, но они не работают. Мы не умеем нормально смеяться, мы только шутим. Вот объясни, для чего выкладывать прогнивший сосок. Смотри, сосок сгнил. Зачем вот это вот? Ребят, ну это что за ужас вообще? Вот Киркоров у нас пузо обрезал себе. Вопрос. На старости лет для чего? Его не примет другой мужчина, что ли? Ну непонятно мне, ребят. Мы начинаем медленно сходить с ума. А что вы думали? Я думаю, не доедем мы до Альбинки здоровыми. У нас мини-пиги появились. Я постоянно смотрю не в камеру, это ужас. Оцените мой лук-лучок. Юль, давай фотографии все ждут. Я жду документации, этот Джерай ждет, она лук. Мы идем на плетение. Я вот заплела уже одну клиенточку. Сейчас пойду дальше по вагону. Где там? Буду колымить. Меня заплетали за 800. Видим твои эмоции. Слышно. Мам сидит, что-то с Тёмой навернула, сейчас наяривает. Ну, все. Зато говорит, чё в поезд брать? Вот что, жрать, что ли, туда едем? Сама уже второй раз присела. Это надо? А мы что, теперь под камерами ездим? Я не знаю, это закончится, нет? Недорогой. Сказал Баску Юж. Мам, давай 2 ухи поставляй. 3 не подставить? Мы уже поспали. Снимите. Вот у нас тут ланч. Вот еще что. Снимите. Снимите. Я плачу, она ржет надо мной. Снимите. Снимите, пожалуйста. Снимите. Вот. Тяжелая ночь. Столько вытерпеть надо до 20. Ну, блядь. Начинается самое интересное, друзья. Продолжаем выпуск. Танцуй быстрее. Мы по пути решили в Махачкалу заехать. Грибок не забудь схватить. Танцуй быстрее. Ты моя звезда, Россия, Россия. Ты моя судьба, Россия. Ой. Камеру не поместилась. Мы сейчас находимся в Волгограде. У нас остановка, которая длится 40 минут. Мы стоим и ждем. Доброе утро. Время, если по Саратову, это 8:35, если по Москве, то это 7:30. У нас сейчас станция. Впереди горы, так прекрасно. Ну что, выспались? Да. Правда, еще не позавтракали. Но в целом все идеально. Мы готовы. Уже немножечко так накрасились. Отеки спали. Мы готовы к встрече. Свеки спали, и мы спали. Я чуть-чуть поломала. Я уже все сделала. Вот так ты сделал, называется? Воткнула, да? Я сделала. Делаем качественно на совесть. Как я должна ее отделить теперь? И далеки Мама заезжки, там ребят. смотрела. Дизайнерская работа. Дизайнерская Там всё работа, сделано. кстати. Смотрите,
Кино начинается. Все, мы приехали в Туапсе, высадились, наша станция, наша остановка, наш такси сопроводительное, наш мини-ван. Вот так вот все выглядит. Я здесь первый раз, честно говоря, поэтому для меня это все в новинку. Первый раз я имела в виду в Туапсе. Наша компания «Руссо-туристы» уже готовы к теплой водичке. За рулем, прикинь. Я тоже так думаю сначала. Друзья, мы приехали. Вот он, муж уже ударил по шее. Теща моя золотая, жена моя. Здорово! Телефон Серби купил. Я тебе показывала. Да хоть я его помню. Каждый раз. Привет! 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 Да, мы сумасшедшие, мы этого не скрываем. Лучше маленький, но свой. Не беда, что микрофончик маленький, он наш друг по жизни боевой. У ведущих есть настой. Наш отель. Лучше маленький, но свой. Все, нас встретили, накормили хлебом да солью. Идем. Здесь селят. Кстати, смотрите, тачки. В жизни есть у меня. Я муж. Доброго каждого дня. Слышишь, как Пока кое-кто не слышишь? приехал. Comedy Club. Лисан, я люблю тебя. Да, только я не Лисан. Ну, я... И ты не Павел Воля. Юля, я любил тебя. Смотрите, какая красота. Звезд встречают отдельно даже. Мы идем дальше встречать наших друзей. А у нас водитель был симпатичнее. Любовь моя! Да, мы сумасшедшие, и мы это не скрываем. Главное принять этот факт. Мы приоделись, готовы к путешествию. Ой, ребят, смотрите, у нас новая моделька появилась. Вот в таких расцветчиках есть еще черный. Очень удобно прилегает к ноге. Не полнит, стройнит ножку. Комфортно, подскажите? Мы никак не дойдем до моря. Идем уже на 15. Все никак не дойдем. Давай, царапай, царапай. Что эти дети? Что такие у вас? Что такие? Вы откуда? Наши, давай. Мы Саратова. Мы Ростов, а мы Ростов. Даем. Пляшем! До моря так и не дошли. Молодцы. Смотрите, мы пришли. Наконец-то мне удалось это заснять. Ну что, мы уже искупались в бассейне. И искупались, ходили на море. Потом сходили уже в душ. Все постирали, поменяли одежду. И вот я сейчас сижу с прекрасным видом. Пью кофе 3 в 1. Взяла с собой ноты, потому что у меня скоро сессия. Взяла журнал с бывшей работы, но мне тут нужно сделать несколько заметок. Вот, и взяла iPad, поскольку здесь электронное фортепиано, которое мне, соответственно, нужно. А сейчас я вам покажу микс, с которым я сижу. Это просто какой-то
просто сказка. Ну, по-моему, это офигенный вид. Кресло-качалка — это отдельный топ. Здесь можно вечером сидеть в электронном виде, читать книгу. Мне кажется, это просто сказка. Посмотрите. Ну это же рай. Короче, мы сейчас уходим на набережную тусоваться. Что еще мы будем делать? Гулять. Поэтому я телефон оставлю здесь, потому что он сел. И потерять его не хочу, таскать с собой тем более. Поэтому, ребята, увидимся с вами совсем скоро. Вот, засняли мы, в общем, видеоклип для нашей Елены Булаткиной, для нашей царицы. Царица, царица. Вот. У нас такие музыкальные вставки интересные. Потом, а что мы еще сделали? Да ничего мы такого умного больше не делали. Вот, ничего умного, только ждем. Ничего умного, сидим, ждем. У нас мем на меме. Вот. А сейчас решили пойти на море. Все-таки мы приехали на море, правильно? Пока... Вон оно, покажи. Да, оно сзади нас. Ох, красавица. Короче. Красота, как говорит Елена Викторовна, красота. Ёб твою мать, Красотища какая. Главное, дурку, чтобы не сдали. Счастье завтрашнего. Выбери меня. Там может быть твой подбородок был? Ну да ладно. Я накупанная, лежу, загораю, если это так можно назвать. Очень печет солнышко. Даже, вот честно, не вижу, что я снимаю вообще от слова совсем. Скоро на работу, на тренировки. Так. Взяла с собой резинки заниматься. Но пока только просто взяла. И все. Наш отель единственный, который согласились нас пожить к себе пустить. Мы находимся в поиске нормального места для сумасшедших нас. В поиске себя. Для тех людей, кто бы смог нас вытерпеть. Не сказала бы, что здесь так чисто, но нормально. Учитывая, что это курорт, что очень много народу, нормально. Вот, сбежали с колонии строгого режима. Мы делаем флешмоб, мы ждем Лену Булаткину, мы ждем нашу основу, нашу царицу. Царица. Все мокрые. Ну, естественно, я придумала танец, ну, вне всяких сомнений. Мой наставник по жизни, спутник и порицатель. Ребята, я же забыла вам рассказать, что мы встретили нашу главную царицу. Ну вот уже она. Она идет в тир стрелять по своим врагам, по тем злым хейтерам. Который находится на горе Да. китайской. Да. Не будем говорить название. Вот еще тоже главные персоны. Это не менее крутые. Да. Анастасия, это Да. бог маркетинг, это контент. Ксюша, это Какой чпокотдел. бог Ну, А это видите, да, Ксюша. грозное Она лицо? очень хорошо копает картошку. Ну где же оно грозное? Так, вот с чего Милая. вы взяли, что оно грозное? Вопрос. Чего вы взяли? I believe you'll be somebody, someone I could call the one. You're gonna be my only. I can see that you were watching. I'ma make you fall in love. Just sit back and watch me work, daddy. Watch me while I work, yeah. Паша, муж мой милый, ты видите? Слушай.
Слушай, если тебя будет так клинить, я разведу с тобой прям завтра. Агарков. Он уже молодуху нашел, ей 14 лет, не переживай. Твоя, что ли, молодуха? Паш, Она ему все зашила. учитывая, как его клинит, я развожусь с ним прямо сейчас без проблем. Ой, протрезвел. Я уже не знаю, что снимать вам, потому что одно и то же снимать не хочу, лишь бы что. Поэтому снимаю вот по возможности что-то интересное, более-менее такое. Когда будет выпускной, тоже буду снимать. А пока ничего умного, просто сижу. Там вся толпа пошла на пляж, но сегодня достаточно прохладно. Дует сильный такой ветер, поэтому мы решили остаться в отеле, посидеть здесь во дворе. И потом, возможно, пойдем в бассейн купаться. Пока просто сидим, разговариваем. Я еще так сильно загорела. У меня тут все такое черное, темное. Здесь тоже. Причем вот тут вот белая полоска. А лицо уже не знаю, как спрятать. Намазала солнцезащитным кремом. Вернее, мне дали. Спасибо большое. Потому что нос уже сгорел. Спасибо еще, пока кожа не облазит. Но, думаю, до этого мы дойдем немного позже. Ребята, короче, нашла Вень? Ой, да. Ты не смутила то, что я сказала? Нашла. Зашибись. Короче, подожди, я потерялась. Короче, время 1:30 ночи. Мы сидим, пьем чай. И тут настолько сильные ветра, что у нас свалило дерево. Мы его ставили. Оно в горшке. Вот, вам наглядный пример. Вот мы добрые люди, мы помогаем. Как это? Чипа-чипа-чипа, Мы не виноваты. Но я не виновата, что пишут ребята. Или как там? Нет, как там у Бузовой было? Ну, я Мы- не виновата, что брешут ребята. Нет. Мы, короче, убираем горшок. Вот мы его только что поставили, ребят. Когда Там мы еще Воля сидим, с Харламовым пьем чай. переделывали ее. Доброе утро. Мы идем сейчас в магазин. Ой, вернее, в аптеку. Что-то там маме надо купить. Потом идем на море. Я уже, чтобы вы понимали, надела себе кофту с длинным рукавом, потому что я вся очень сильно загорела. И обгореть сильнее я не хочу. У меня уже нос слазит. Мне этого достаточно. Гуляем по улочкам Ольгинки. Сегодня соберу, может и можно. У нас сегодня выпускной. Я накрашенная. Все готово. Сейчас пойдем зажигать. В общем, мы пришли в банкетный зал. У нас сейчас начинается выпускной. Будем шутить, будем праздновать, нас будут награждать. В общем, все будет весело. Сейчас хочу пригласить сюда человека, я бы сказала так, еще один крутой голос нашей академии. Силонова Юлия. Ты человек, которого невозможно не любить. С первой минуты, когда увидели, у меня челюсть прям отпала, у меня тут температура 40, они с Таней с Мелиссой, она каждый год с Мелиссой приезжает в ожидании, она прям первая встреча, а у нее букет Мелиссы. Лена приехала, держи Мелиссу, поставь кипяток. Говорю, можно хоть сумки поставить? Кипяток на виде, я сказала. Вот. И Юлька тот человек, который просто поразила, покорила, сами видите, да, это талантищ, это звезда, она клипмейкер уже, выпускает какие-то клипы и так далее. У нее огромное будущее, я это будущее просто вижу на самом деле. И очень хочу этого результата, чтобы он просто невероятно сногсшибательный. Вот так. А вся семья Силоновых такие на самом деле, они невероятно. У них папа, муж играет на барабанах, у них вторая сестра и диджей поет, невероятно. Юлька, диджей, Петюню, ты выпускница по праву, сейчас ты получаешь наш подарок, прежде всего, обнимушки, Подождите, дайте сказать, а еще она научилась играть вот на этом интересном инструменте, который Лене подарили. Знаете почему? Вы представляли не к тому зубу, надо было к зубу представлять, где брюлик. У нее с брюликом зуб, короче, я пойду брюлик теперь ставить, потом буду дудеть на ваши дудки. Страшные вещи вообще. Спасибо большое. Я хотела сказать, у меня было такое состояние, когда мы проходили там соцсети, вот что там самое сложное было. И я уже пишу Сереге, говорю, я уже не могу просто. Все, это не мое, нет сил уже. Он такой. Я так думаю, таблица Excel, да? Нет, вообще таблица Excel слилась. У меня прошла отлично. А вот что дальше пошло? Я говорю, Серег, я не могу найти вот это. Юль, я в тебя верю. Юль, я в тебя верю, все получится. Я говорю, все, Серег, спасибо, я погнала дальше. Поэтому хочу сказать всем спасибо и Сереже за то, что он помогатор во всем.
хочу сказать спасибо Лене, она вообще меня поддерживает, когда у меня, ну ты помнишь, она Десилон, да что-то, да, и все, я такая, да, все, погнали дальше. Ксюша тоже пистонов давала немало, поэтому... Мне нет, спасибо. Тебе один... Никому не здрасте. Насте спасибо за то, что она, ну Юль, ну вот так вот, ну вот так вот. Ну всем вы знаете, поэтому огромное спасибо всей Академии за то, что просто вы есть. Был момент, когда у Юли было первое мероприятие, а новичкам всегда я звоню Юле, что как происходит, позвонила как... Нас наградили, меня наградили, все, официально выпускница Академии. Уже поем, уже нажрались до отвалу. Впереди дискотека, впереди много крутых роликов. Посмотрите сзади, какой чудесный вид! Тут должны были быть аплодисменты. Огонь! Мы убиты! Теперь я не по твоей вине. Мальчик папы, мальчик папа. Как он стесняется, как он целуется. Мальчик папы, прячет глаза. Пусть он танцует, пока танцуется. Я, знаете, что поняла, что за все время, пока мы здесь были, я вам не сняла бассейн. И мне очень жаль, что сейчас придется снимать это все в темноте. Вот такой у нас бассейн. Все, мы уже собрались. Скоро будем выезжать. Здесь мы купались днем, после моря. Это шезлонги. Это замечательный вид. Это наш отель. Не знаю, честно, отель это или гостиница, как правильно. Здесь также есть такая штучка. Я не знаю, как это называется. Кресло, душ. Вообще, короче, круто это все. Вот. Идем. Сейчас уже будем вызывать такси. Все, друзья, наш отпуск подходит к концу. Да, это вот тренер, рядом с которым гордо стоять. А почему ты меня никогда в кадр не берешь-то, я не поняла. Да тебя фиг достанешь. Это вот вообще царица, основательница онлайн-академии ведущих. Спасибо, приятно. Это наш чпок отдел. Помните то грозное лицо, которое говорит, ну где же оно грозное? Вот, да. Еще есть, это еще не вся составляющая, еще есть Настя, которая сейчас отдыхает. Ей хватило нервов с нами. Посмотрите, какая армия пришла нас провожать. Куколка. Так, кто еще хочет обняться с Юлией Силоновой? Стой. Давайте. Юлек, обниму. Я с этой Умничка, штукой хорошей вам дороги. Спасибо. Давайте, все там в платьях. О, спасибо пути. Я встретила тебя по пути домой, и твои карие глаза маяки. Волнуешь ты во мне такую любовь, что больше нету сил для твоей любви. Ой, моя преданная поклонница. А поднимите еще руку, кто у Юльки поклонники. Красоточка. Душа компании, талантище, невероятно. А мы Новые поклонники теперь, Юлечка. И мы. А еще, смотрите, за звездой приехал целый мини-вэн. А водителя зовут Эдвард. Показывай. Эдгар. Неважно. Показывай. Удачи. До свидания. Отдохнете без нас. Подарок. Держу. Молодец. Близко к сердцу. Я не сомневаюсь, что тебе это принесет удачу, и пусть здесь будет огромное количество заказов, потому что ты этого заслуживаешь. Как багажник. Я чуть-чуть Юлечка, и пусть у тебя поклонников пусть еще больше и больше. Да, надо новую песню писать уже. А то все лежит. Все, поехали. Наши пока. Мы любим вас, Силоновые! Ваша Асти всегда с вами. Не забывайте об этом. А Тёма, воздушный поцелуй. Юля, иди сюда. Простите, если что не так. Счастливой дороги вам, девчонка. Давай. Не простим, приедешь, извинишься. Ура!
Спасибо. Телефончик можно, пожалуйста? Все. Всем спасибо. Наш минивэн, запомните эти номера. А я где, спереди? Спереди. Я забыла, что руль другой.